星斗大森林，帮我活捉魂兽。我向你表达诚挚的歉意。Хуэйхао выпустил сразу два красных 100-тысячелетних кольца, тем самым напугав всех зверей. Не только тысячелетние звери, но даже 10-тысячелетние в клетках не могли прийти в себя после навыка Хуэйхао. Настолько, что экзамен перенесли, чтобы звери могли оклематься. Хуэйхао вызвали к директору, что его там ждет. Насколько бы невероятным ни казалось выступление Хуэйхао, он использовал два 100-тысячелетних духовных кольца, чтобы напугать до смерти столетнего духовного зверя. Хуэйхао определенно прошел тест, но как директор должен определить количество полученных им баллов? Джоуи быстро спросила директора насчет теста Хуэйхао, на что тот ответил: будем считать, что он прошел. Перед тем, как пойти с директором, Хуэйхао подошел к Дайхуабиню и напомнил о споре. Тот понял, что никак не сможет победить. Он яростно уставился на Хуэйхао. Внезапно он упал на колени и громко закричал: «Я был неправ!». Сказав это, он стукнул головой о землю. Затем он встал и убежал. Директор Ду Вэйлун повел Хуэйхао к смотрителю зверей, титулованному Гу Ченлуну. Тот решил испытать парня и запустил атаку ладонью. Хуэйхао шагом призрачной тени увернулся, но потом как будто был притянут обратно. Ду Вэйлун не остановил его, так как знал, что Гун Ченлун только пытался проверить Хуэйхао. На самом деле ему тоже было очень любопытно посмотреть на способности парнишки. Глаза Хуэйхао вспыхнули, и белое духовное кольцо мгновенно поднялось от его ног. Так как он не мог избежать удара Гун Ченлуна, единственным выходом было встретить его в лоб своей силой. Он выставил собственные ладони, чтобы заблокировать ладонь соперника. На руках Хуэйхао словно была пара алмазных перчаток. Три ладони соединились, и правая ладонь Гун Ченлуна внезапно стала огненно-красной, раскаленной до красна. Столкновение вынудило Хуэйхао отступить на несколько шагов, прежде чем упасть на землю. Но он нисколечки не пострадал. Титулованный Гу Ченлун очень удивился. Он увидел атрибут абсолютного льда. Но где же 100-тысячелетнее кольцо? Как мы и думали, Хуэйхао рассказал, что у него нет 100-тысячелетнего духовного кольца. Это просто был особый духовный навык имитации. Увидев два духа Хуэйхао и его способности, Гу Ченлун почувствовал, что все перед ним мрачнее. Депрессия захватила его, и он чуть не выплюнул глоток крови, как Дайхуабинь. Во всем внешнем дворе было только два ученика, у кого были двойные боевые духи – Сяо-Сяо и Хуэйхао. Люди с двойными боевыми духами были чрезвычайно одаренными и талантливыми. Даже в Академии Шрека все предыдущие ученики с двойными боевыми духами стали основными учениками и вошли во внутренний двор. Как видим, Хуэйхао действительно использовал навык имитации, поскольку у него нету двух красных колец. Есть одно в 1 000 000 лет и одно в 400 000 лет. Если бы Хуэйхао смог полностью имитировать их ауры, последствия были бы еще хуже. То есть, истинная аура 100-тысячелетнего духовного зверя, который внезапно появился перед группой других зверей с намного более меньшим совершенствованием, только давление его ауры было бы достаточно, чтобы сплющить их всех. Теперь они все поняли. Титулованный Гу Ченлун похвалил Хуэйхао. У него и правда удивительные духи и способности. Он также пообещал в будущем помочь в поисках зверя для кольца. Как же директор Ду Вэйлун жалел, что отдал такого ученика отделу духовных инструментов. Даже в своих самых смелых мечтах он никогда не думал, что позволит забрать такого хорошего ученика. Когда Хуэйхао вышел из великой арены звериных боев, его сразу же окружило огромное количество учеников. Все спрашивали, что это было на арене, откуда эти 100-тысячелетние кольца. Хуэйхао такой: «Извините, я обманул вас. Мои два кольца, конечно, не 100-тысячелетние, там на самом деле 1 000 000 лет и 400 000 лет. Да, было бы прикольно это посмотреть, но Хуэйхао лишь сказал, что это такой навык, а секреты и подробности пока не планирует раскрывать». Из-за отмены экзамена ученики вернулись в свои классные комнаты и продолжили занятия. На уроке учитель обратил внимание на преимущество мастеров перед зверями. Они могут разработать множество видов различных тактик, но только те, у кого есть мужество, смогут проявить свою истинную силу. Потом он попросил Хуэйхао снова высвободить мощную ужасающую ауру колец. Задача учеников была попытаться не высвободить своих боевых духов неосознанно. Независимо от чувств, им нужно сохранять спокойствие. Теперь Хуэйхао стал своего рода испытательной машиной для одноклассников. Он кивнул, и в его глазах вспыхнул золотой свет. И два белых духовных кольца медленно появились из-под его ног. Они не оказали большого влияния на находящихся рядом учеников, поэтому их цвет быстро изменился с белого на желтый и так далее. Глядя на духовные кольца, которые внезапно изменили цвет, ученики были поражены. Этот навык был действительно таинственным. Он мог изменить цвет духовных колец одной лишь мыслью. Будет интересно увидеть эти моменты в серии. Большое спасибо за просмотр. Напишите в комментариях, как вам серия и такое выступление Хуэйхао на экзамене со 100-тысячелетними кольцами. Подписывайтесь на канал и всем пока.